Вітаю в ефірі. Програма. Точка зору. Парламентські акценти бюджетної політики. Це тема для розмови в студії з головою комітету з питань бюджету Валерієм Барановим. Я вітаю вас, в парламентській студії. І власне, якщо говорити про період роботи 10-ї сесії і роботу саме вашого комітету, які напрямки бюджетної політики стали найактуальнішими протягом цього періоду. Ну наряду з текущими задачами які ми завжди вирішуємо, такі значими відими. Це дуже великі ресурси, які вливаються. в нашу экономику в плане социальной защиты. Это инициатива президента на общую сумму 34 миллиарда гривен. Это известные деньги на повышение поддержки, увеличение пенсий чернобыльцам, афганцам и на ту тысячу, которую выплачивает по обязательствам прошлым. Одним словом, вот такие огромные деньги, их изыскивал кабинет министров, министерство финансов. Естественно, наш комитет участвовал в этом процессе. Я считаю это очень большим и важным делом для тех, кому сегодня трудно и тяжело. А, кроме этого, мы приняли очень важный закон и выделили 2,4 миллиарда на разницу в тарифах для коммунальных предприятий, которые отапливают, либо поставляют воду и отводят канализацию в наших населенных пунктах. Что... Выделили, маяться на увазе. Это переориентовали бюджетные статьи? Как это выделение произошло? За счет дополнительных э, источников, дополнительных поступлений, а сегодня в целом прогноз роста экономики, он не совсем оправдывается, но рост этот есть, перевыполнение бюджета есть по состоянию на сегодняшний день, и дополнительные ресурсы направляются на самые важные проблемы. Так вот, одна из них, поскольку правительство не допускает повышения тарифов для населения, а роста происходит фактически, то вот эту разницу кто-то должен компенсировать. Вот дополнительные эти ресурсы направляются в сумме в данный момент 2,4 миллиарда. Я думаю, что это не последняя сумма. Я уверен, что осенью будет еще выделение дополнительных этих денег. То есть разум с предыдущими тарифами идет и то компенсация из бюджета. Фактическое повышение тарифов происходит, но население же не платит. То есть для населения тарифы не увеличиваются на тепло и на водоотведение и на канализацию. Они остаются прежними. Поэтому разницу государство должно предусматривать и компенсировать. Кроме этого... Очень більшою и важною діяльності. А давайте сейчас, оскільки ми вже згадали соціальні ініціативи президента, наскільки реальними є джерела наповнено бюджету для того, щоб ця програма працювала, і чи зможе ця програма стати постійно діючою, зважаючи на от розписи бюджету цього року і наступного? Я думаю, що це очень тяжела задача, це просто колосальна задача. Но вы понимаете, что у правительства нет выхода, кроме как выполнить эту задачу. Потому что в этом году, если говорят о том, что так выборам пообещали, извините, после выборов наступит следующий выбор, но уже президентский. И правительство и президент будут обязаны э, выполнять это каждый год. Вы представляете, если в следующем году эти деньги не будут, например, запланированы и выплачены, тогда президенту нет смысла идти на выборы. Поэтому это очень высокие обязательства и правительство будет очень жесткую политику проводить экономии ресурсов и привлечения дополнительных ресурсов. Это при том, что мы с вами займы дополнительно не берем, насколько вы знаете. Поэтому международный валютный фонд нам не дает транш. Поэтому Кабмин работает в очень жестком режиме экономии, и это правильно, это оправдывает сегодняшнюю ситуацию. Сколько может протриматься Кабмин в межах жесткой экономии и коштей? реальность жерел этих наполнений сегодня их нашли, а вот завтра, если смотреть на бюджетную резолюцию, от какие жерела наполнения бюджету будут было бы отшукано. Мы, ну, одна из основных задач, основной источник это таможня, это наведение порядка там, порядка 14 миллиардов оттуда предполагается получить, это деньги, которые должны быть получены за счет увеличения прибыли промышленных предприятий, а динамика это есть за счет НДС который платится при ввозе сюда импортных товаров, за счет НДС, который платят наши предприятия, а растет динамика есть в этом. Это вот основные такие узлы и моменты. И за счет уменьшения льготной политики для промышленности, потому что у нас, например, различные льготы имеют предприятия на общую сумму 40 миллиардов гривен в год. Есть огромные цифры, огромные резервы, поэтому вот этим нужно заниматься, чтобы сокращать свои расходы. А діні сьогодні направляти туди, де плохо. А плохо сьогодні всього дільним категоріям граждан малозахищеним. Ну, от власне сама от проблема в регулюванні питання пільгових моментів щодо саме окремих соціальних груп населення також буде порушуватись І стане однією із стане одним із питань наступного періоду для Я думаю... того, щоб також бюджетні моменти також узгодити? Я думаю, що э, необхідність рішення цієї проблеми крайне назріла. Міністерство сьогодні над цим працює. і власне, от якщо переглянути саме політику в цьому напрямку, в напрямку пільг для населення, наскільки бюджетні доходи збільшити, можуть збільшитися, є уже такі відповідні прорахунки. Я вам назвати, можу назвати таку цифру, що для того, щоб виконати всі обов'язки государства, які прийняті з 91-го року, дополнительно в бюджет нужно доложити 170 мільярдів гривень. То тобто ми должны понимать, что каждый парламент страдает популизмом. И это очень неправильно, это очень некрасиво. А обманывают жители, обманывают избиратели. Так вот эти 170 миллиардов никогда не платились, не платятся и платиться не будут. Мы должны это понимать. Потому что это половина нашего всего бюджета. Поэтому у нас нет выхода, кроме одного, наводить порядок в социальной льготной политике. Мы должны пересмотреть списки всех льготников, убрать оттуда всех, кто приписался кто сам себя туда добавил, вот, и оставить тех, кому действительно трудно, инвалиды, малообеспеченные люди, больные. Но адрес на социальной помощь это питание довольно таки важное и социально. Это допомогу. очень простое питание, просто элементарно решаемое, которое во всем мире работает. Только у нас такой абсурд, когда э, льготники ни за что не платят, государство им не, допол не добавляет зарплаты, пенсии. А комунальне підприємство виповнюють без оплати свою услуги і становляться банкротом? Тому государство унічтожило комунальне господарство всієї нашої Ми повинні це понімати. Тому цей Валерий... абсурд, коли закінчиться, Валерій Олексійович. Ви сказали, що власне кожен парламент страждає популізмом. Наскільки популістичними були е, нововведення, які були запропоновані саме в ході десятої сесії, зважаючи саме на бюджет? Вы знаете, и чем много э... очень... э... до бюджета? Чем ближе к выборам, тем больше законопроектов, которые ну, не имеют никаких оснований, никакой почвы над собой. Вчера, например, мы рассматривали законопроект от одного депутата из партии коммунистов, который предложил увеличить финансирование внешкольных учреждений на сумму 1 миллиард гривен. Скажите, кто мог в зале вообще против проголосовать детей, которых мы любим. Я, поскольку был 10 лет мэром, Особенно знаю, перед что перед выборами, такое. напевно, да, и... никто. Но ну, мы не голосовали. Потому что, если мы за это проголосуем, а источника же нету, завтра выйдет другой, предложит всем добавить. То есть, это чистый популизм перед выборами, чтобы показать, как я люблю народ, как я люблю детей. Ну, давайте примем закон. Но мы же не заплатим. Ни одна семья себе не позволит каждый месяц занимать у соседа и кушать, танцевать и веселиться. Мы же все понимаем, сколько есть денег, столько используем, так же и в государстве, как в семье. Поэтому страдание популизмом это характерная черта отдельных наших политических сил, которые народ дурит с 1917 года. Поэтому здесь надо быть разумными людьми вычленять самые важные необходимые задачи, но не страдать популизмом. Как регулировать эту работу именно на уровне вашего комитета, сколько вы видите все реальные моменты и связанные с бюджетом, что можно, что не можно и для чего это все делается? у меня рецепт простой. Мы должны вдвое сократить количество депутатов Верховного Совета. Мы должны перейти на стопроцентную мажоритарную систему выборов, убрать партийное руководство и влияние из управления, поскольку это все уничтожило кадровую политику, убрало профессионального специалистов от управления к управлению по партийному призыву пришли разные неподготовленные люди и они вот уже начиная с правления Виктора Андреевича Ющенко, они приступили к развалу государства. То есть Сегодня... социальный популизм здесь доминует даже над правовой доцельностью? Я так над называю. здравым смыслом даже. Поэтому, когда я в комитете провожу заседание, и мы обсуждаем законопроекты оппозиции сегодняшней, ну, двоякое чувство. Во-первых, люди пять лет управляли государством, ни одного из этих законов не приняли, потому что у них что-то есть в голове. И не решили ни одной проблемы, не провели ни одной реформы. И сегодня они эту лапшу продолжают вешать на уши нашим избирателям, обманывая их и показывая, какие они молодцы. Самое обидное, что есть часть населения, которая верит в Деда Мороза. Ну загалом наскільки потребує системного підходу бюджетна політика України і як власне зробити цю роботу системною? Чи є вона уж... системна? У нас є бюджетний кодекс, який вважається одним самих прогресівних в Європі. Він написаний спеціалістами, професіоналами второ діло його нужно виконувати. А до бюджетного кодексу такой же пройдемте и сессии, вносились изменения. Чему эти изменения были и чего она торкалась? Они касались очень принципиальных и важных вещей. Я скажу вам, что ни одно изменение к бюджетному кодексу не было во вред, только в пользу. Я приведу вам один пример. Мы приняли решение о том, что со следующего года не менее одного процента от доходной части бюджета будет направляться в бюджет-розводку. Такого у нас не было никогда. То есть мы это застолбили, это может быть один процент, это примерно 3,5 миллиарда, а может быть и 2 процента, это 7 миллиардов. То есть эти деньги сначала просто где-то гуляли, а теперь они будут уже зафиксированы и идти целевым Конечно, это узаконено теперь. Второе, теперь подходы совершенно другие. Деньги не будут распределяться так, как кто там попросил ближе к власти, а только деньги будут для тех, кто подаст проекты, и эти проекты будут актуальны и во благо территориальным громадам. Я вам хочу сказать, и вы проверите, минимум половина наших органов самоуправления не подаст никаких проектов. Вот это печаль, что у нас сегодня много специалистов, в кавычках, которые руководят территориальными громадами, которые не умеют ни проект написать, ни бизнес-план, ни пройти экспертизы, ни, ни освоить деньги. Я вам скажу, что порядка 40% денег, которые выделяются на социально-экономическое развитие, вообще не осваивается. Это вопрос кадра. Поэтому их нужно учить. А вот здесь эти деньги будут определены четко только на это. Мы будем получать проекты. Подготовые проекты будут получать те, кто хочет, умеет и способен. То есть даже не эффективность управления бюджетными, а эффективность использования бюджетных коштів Одна из основных проблем саме такой безсистемного использования Конечно. и поводжения с бюджетом. мы у себя в Запорожской области проводим такой эксперимент. Мы получили от Кабмина, я благодарен Николаю Яновичу, деньги на подготовку обучения всех кадров местного самоуправления. председателей сельсоветов до мэров городов. Они будут к осени готовы, и у них будут лежать на столе бизнес-планы, бизнес-проекты с Николаем Ивановичем мы договорились, что мы это сделаем в следующем году для всей страны. А это еще не будет это сприйматися как за нато централизация управления бюджетами на местах? То есть мы зацентрализуем именно местные бюджеты. Как это будет сприйматися взагалі? Это как это На практике? Это мировая практика. Когда есть собственные источники и доходная база органов местного самоуправления, собственный бюджет развития, из которого можно решать проблемы, но он очень маленький. Есть государственные программы которую нужно предоставить свои проекты и оттуда выбрать наилучшие и наиболее важные, эффективные. Так делается во всем цивилизованном мире. Но мы заставляем людей учиться не просто ходить, дайте денег, а потом мы не знаем, что с ними делать. А в-третьих, я вам скажу, что многие просьбы имеют абсурдный характер. Когда в селе 300 жителей и дом культуры на 300 человек. И люди требуют денег на ремонт этого дома культуры, в который никто не ходит и ходить не будет. Я с этим сталкивался сам на практике. Поэтому ми должны деньги направити туди, де не нужны на отоплення, благоустройство, ремонт школи, детского сада. А чи не буде так, що гроші будуть отримувати ті, хто ближче до влади або напевно зміг домовитися? А ті, які реально не змогли домовитися або прийшли пізніше, наприклад, залишаться без грошей. Так, от сьогодні це так, як ви сказали. А, когда буду подашляться проекти, буде совершенно другой підхід. Хто подав, тот претендует. Кто вообще не подал, тот вообще не претендует и не получит ни копейки денег. Я працюю з новими податковими саме якщо зважати на бюджетні статті, видатки і доходи. Ну, бюджет показав нам прошлого года, що... что Наскільки ефективним виявилось діє нового податкового законодавства? Ну, знаєте, ні один закон не буває повністю таким совершенным. И податковый кодекс в том числе, но то, что бюджет 2011 года выполнен и перевыполнен, это факт. И вот против этого можно спорить сколько угодно. То есть мы за, завершим РИК без дефицита? Э, нет, еще никогда у нас не было без дефицита. Я говорю о том, что мы в прошлом году перевыполнили бюджет. В этом году темпы роста экономики несколько снизились, чем были запланированы. Вот у нас в прошлом году инфляцию планировали почти 9%, а получили по факту 4,5%. И в этом году дефицит бюджета уменьшили в два раза еще по сравнению с тем, что было в прошлом году. То есть динамика положительная. Это на фоне мирового кризиса должно нас обнадеживать. Хотя, поверьте мне, я далек от радости по поводу того, что происходит. Потому что мы все понимаем, и президент это понимает, что в существующей системе управления государством Украины не существует будущего. Мы должны эту систему полностью разрушить и построить новую. Система сама себя съела она не дает работать бизнесу, мешает людям жить и спокойно развиваться. Мы практически превратились в жандармское государство, которое задушило весь бизнес и всю экономику. Эта тема обсуждалась на последней радиорегионе у президента, где он это поддержал и дал соответствующее поручение вице-премьеру Хорошковскому подготовить законопроекты, которые прекратят практику вмешательства правоохранительных органов в работу бизнеса и экономики. Вот если мы пойдем по этому пути и проведем админте реформу, Ми станемо цивілізованою європейською страною. Валерій Олексійовичу, наскільки часто доводилося змінювати бюджет, зважаючи на євро 2012? Ну, не так часто, повірте мені. Всі дії тобто, були приймають. Цільові ці програми були відомі і гроші просто Конечно. вже були заявлені. Вони були заплановані і фактично нічого не міняли. А в реальному порядку не, не доводилось Нет. застосовувати і виділяти гроші додатково на якісь певні Ні. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую, що знайшли час завітати до парламентської студії. Глядачам хочу нагадати, що гостем програми точка зору був голова комітету з питань бюджету Валерій Баранов. Дякую всім за увагу, за те, що були з нами. Залишайтесь з парламентським, адже ми робимо політику. Зрозумілою.